Всем привет! У нас уже, правда, вечер. Все, я как-то ничего не могла записать весь день. Вернее, съемку делала, но не записывала приветствие. У нас 2 января, и сегодня у нас такой домашний, спокойный влог получился. Немножко расскажу, покажу про чайник, который нам подарили. Очень интересный, классный. И, в общем, покажу, чем занимаюсь. В общем, подарили нам чайник очень классный, заварочный. У меня очень много чая, которые, ну, знаете, такие с наполнителем заварные. Или какие-нибудь вкусненькие фруктовые, там, ну, разные. И я все очень хочу это все заваривать, еще ягодки добавлять, чтобы было вкусненько, красиво. Но в обычном чайнике мне не очень это получается. Не нравятся мне обычные фарфоровые чайники. Вот по лету мы купили с Дашей такой, знаете, с сеточкой, но что-то он нам тоже не зашел. Стоит в основном, не используется. И мы все вот с ней смотрели, присматривали как раз чайник с вот этой пружинкой большой, стеклянной. Где-то мы его в сентябре месяце увидели и все думали, надо купить, и все никак руки у нас не доходили. А тут нам подарили этот чайник на Новый год. И, знаете, вам скажу, это такая штука классная. Я туда и какой-то чай добавляю. Вот и фруктовый пробовала, и травяной у меня есть. Сбор тоже делала. Добавлю туда замороженных ягодок, которые вкусненькие, наши домашние. То есть такие ароматные чаи получаются не хуже, чем в кафешках, которые подают. И, ну, за день мы 2-3 чайника таких выдуваем, если честно. Так что подарок получился вообще очень классный. Мне прям понравился. Вот. Если вот есть у вас любители чая вкусного, такое что-то заваривать, кто любит с ягодами, с травами, с какими-то там, может, с цитрусовыми. Хочу, кстати, попробовать лимончик, апельсинчик добавить. Вот, это прям реально тема очень классная. Плюс он не сильно дорого стоит, то есть это достаточно доступный подарок, но очень классный. Мы прям довольны. Я даже не ожидала, что настолько он мне понравится в итоге после использования. Удобная штучка, вот эта пружинка, и очень легко моется. То есть это не сеточка, которую сложно вымывать, это именно пружинка, которую полоскал, и все, и вообще проблем нет. Так что очень довольна подарком. Прям в точку мне попали. У нас началась метель. Был сначала ветер, а сейчас, смотрите, снег пошел, как заметает. На всю ночь, на сутки практически, прям такой хороший снежочек. Здесь, наверное, даже лучше видно по крыше, видите, как. Все, опять зима. Зима. У нас сегодня такой максимально расслабленный день получился, потому что, во-первых, мы еще до сих пор не вошли в режим. У нас, скажем так, ночью мы больше бодрствуем после новогодней ночи, и плюс еще у нас вот сегодня это метель. И тебе хочется реально полежать, поспать, ничего не хочется делать. Как-то вот все так немножко смазано, размыто. Вот, поэтому мы сегодня прям вот просто отдыхаем. Начали монтировать с мужем. Он начал монтировать, собирать видеоряд. Я подготовила, записала озвучку на видео по Галатскому мосту в Стамбуле. Потому что материал по Стамбулу у нас давно уже лежит, уже год, и мы никак не можем его до конца собрать и выдать. Все это настолько медленно у нас происходит, все время нам не хватает времени на это. Поэтому как-то так. Решили с ним вдвоем пробовать все это делать. Может быть, будет побыстрее получаться. Так что и поработали немножко, и просто вот расслабились. Пили чай вкусный, как-то, ну, немножко я готовила сегодня кушать, но не сильно много, потому что мясное у нас еще все есть. Из салатов осталась только селедка под шубой, все остальное доели. Вот, я сделала только сегодня булгур с овощами.
И вот на этом, собственно, весь день мы и держимся. Стирка, какие-то вот эти вот мелкие раскладывания белья, вещи. Ну, в общем, чисто домашние дела. Сейчас вечер, и хочу сесть просто повышивать. Вчера хотела, но не хватило у меня на это сил. Просто настолько устала, что-то перед Новым годом было очень сложно у меня, напряженно все, новогодняя ночь, гости, вся вот эта вот подготовка. И как-то я вчера вообще была просто никакая, если честно. Вроде бы хотелось повышивать, а сил не было. Поэтому сейчас сяду, наверное, повышиваю. Может, аудиокнижку послушаю. Посмотрим. Буду с вами уже прощаться, потому что у нас уже много времени. Хочу просто смонтировать влог. Если чем-то интересным будем еще вечером заниматься, да запишу и вставлю в следующий день. А пока всем до завтра. Увидимся в следующем влоге. Сложно пока что-то планировать, и, если честно, не хочу вообще, вот настолько у меня расслабленное, спокойное состояние, ничего не хочу планировать и никуда не хочу ехать. Просто побыть дома в тишине и спокойствии. Я так давно об этом мечтала, и вот, наконец, у меня буквально выделилось там несколько дней. Я думаю, только с 4 числа я займусь какими-то активными действиями, учебой там и так далее. Вот, а сейчас пока просто выдохнуть и проводить год, начать новый в спокойной атмосфере. Поэтому всем до завтра.